Иран представил военный корабль «Мученик Багири», современное военно-морское судно, способное развертывать несколько эскадрилей беспилотников, запускать и возвращать беспилотные боевые самолеты, а также использовать различные разведывательные и ударные беспилотники. Этот современный военный корабль также поддерживает высокоскоростные штурмовые катера, перевозит и эксплуатирует боевые и вспомогательные вертолеты, а также служит мобильной морской платформой для беспилотных летательных аппаратов и вертолетов в открытом океане. Обладая мореходными качествами, позволяющими выдерживать волнение до 9 баллов, в открытом океане и дальностью хода 22 тысячи морских миль, судно может выполнять длительные миссии без дозаправки в отдаленных водах в течение года. Больше новостей на нашем телеграм-канале «Новости промышленности».